ütle, kui sa panid filmima. Привет. Oot, davai, teeme uuesti. А sa võid edasi filmida põhimõtteliselt. Привет. Напоминаю, что мой канал посвященный... Miks sa seda vajutasid? Okei, no tundub, et tuleb siis duubel 3. Natuke lund siin veel jagub. Põhimõtteliselt sa ei pea nagu midagi tegema. Привет. Напоминаю, что мой канал посвященный машине Гелендваген. И сегодняшний специальный незапланированный экспериментальный выпуск напрямую связан с созданием этого видеоблога, но он будет немножко на другую тему. Сейчас я вам все расскажу. Столкнувшись с недостатком, у меня появился азарт придумать решение этой проблемы. Чем дешевле, тем круче. Всего лишь за $5 сделал мультифункциональный дополнительный девайс. И теперь можно строить волшебную шкатулку, эффективно пропускающую частотный спектр сигнала ниже определенной частоты. Наш слух воспринимает громкость нелинейно. Конденсатор, который отделяет постоянную составляющую. И вот узел фильтра нижних частот готов. Нужно все это запихать, но все было рассчитано, и это получилось. Работа ювелирная, нужно поработать пинцетом. Настоящая матовая сталь. Я сейчас готовлю следующий выпуск видеоблога, в котором я покажу процесс восстановления тормозной системы на G55. А также в следующем эпизоде я затрону тему процесса выбора Гелендвагена, поскольку об этом был интересный комментарий под моим первым видео. Я вам расскажу, как выбирал гелик я и какие модели перепробовал перед покупкой 55-го. В ходе моих недавних работ над тормозами и записью всего этого процесса я прикупил несколько полезных девайсов для улучшения качества будущих видеороликов. А точнее, стабилизатор для стабильной съемки и систему микрофонов для более хорошего звука. И я выбрал достаточно распространенные модели, которыми пользуются многие видеоблогеры. Это стабилизатор DJI Osmo Mobile 4 и беспроводной микрофон Saramonic Blink 500. В интернете существует куча роликов с обзорами на эти девайсы, и очередной обзор я, конечно, делать не буду, а перейду сразу к основному минусу, который я заметил. Также отмечу, что DJI Osmo Mobile 4 предназначен для смартфонов и маленьких камер типа GoPro. Для съемок серьезных фильмов такой стабилизатор не предназначен, но для видеоблогеров это то, что надо. Ведь современные смартфоны снимают 4К видео 60 кадров в секунду, а этого достаточно. И также смартфоны всегда под рукой, это очень удобно. Итак, в чем же минус этой комбинации, в которую входит iPhone, стабилизатор DJI Osmo Mobile 4 и микрофоны Saramonic Blink 500. Я обнаружил, что у этих микрофонов очень громкий фоновый шум. Фоновый шум, по-английски noise floor, это звук, который при записи речи слышен в моментах молчания, как сейчас. При тестировании микрофона я был сильно удивлен, насколько громок шипящий звук на фоне записанной речи, особенно при прослушивании в наушниках, которые очень четко отображают звук. Сначала я даже подумал, что, наверное, это какой-то дефект. Но на самом деле все обзоры об этом микрофоне действительно упоминают эту характерную черту, но перед покупкой я не обратил на это особого внимания. Итак, столкнувшись с недостатком, я стал читать более детальные обзоры, более профессиональные обзоры и узнал, что этот недостаток может являться и достоинством этого микрофона. Дело в том, что из приемника микрофонов Saramonic Blink 500 исходит мощный линейный сигнал. Там громко звучит все, и речь, и тишина. Фоновый шум, конечно, есть у всех микрофонов. Просто у этой модели реально сильный исходящий аудиосигнал. И на продвинутых камерах можно регулировать усиление или подавление входящего аудиосигнала, который входит от внешнего микрофона. То есть на передатчике микрофона выставляется максимальная громкость, а на входном аудиопреобразователе камеры сигнал понижается до такого уровня, что фоновый шум погашается до степени практически полной тишины.
а полезная часть сигнала, то есть речь, остается слышна просто чуть тише, чем в оригинале. Также используются дополнительные активные и пассивные аудиофильтры, и тогда на навороченных камерах с этим микрофоном достигается действительно качественный звук. На айфоне аудиовход предназначен, конечно, для маленьких микрофонов гарнитуры, то есть наушников со встроенным микрофоном. Мало того, что предусилитель входящего аудиосигнала на айфоне живет какой-то своей жизнью и пытается усилить звук, усугубляя фоновый шум и любые погрешности, на айфоне вообще нет возможности регулировки уровня входящего аудиосигнала. Производителем это не предусмотрено. Выходит, что если подключить микрофон Saramonic Blink 500 к айфону с помощью адаптера Lightning Port на аудиоджек 3,5 мм, записанный звук получается с заметным фоновым шумом и погрешными аудиоартефактами. Существуют некоторые программы аудио и видеозаписи для айфонов, у которых на уровне софта есть функциональность регулировки уровня записи аудио, но в официальном приложении Osmo Mobile 4, которое называется DJI Mimo, такой функции нет. И звук получается, по-моему, неудовлетворительный. Конечно, при монтаже используется постпроцессинг звуковой дорожки, и звук всегда можно исправить и улучшить, но это, конечно, дополнительная работа, и этот вариант не всегда уместен, например, в прямых трансляциях, где звук сразу должен быть хороший. Поэтому лучше всего, конечно, когда оригинальный звук сразу хороший. И в этой ситуации у меня появился азарт придумать решение для этой проблемы на айфонах и любых других записывающих устройствах, где уровень звукозаписи не регулируется. И заодно я смогу попрактиковаться искусству ютубинга и снять на этот счет видеоролик. И, конечно, чем дешевле получится это решение, тем круче. И это решение я, конечно же, нашел. Всего лишь за $5 я сделал мультифункциональный дополнительный девайс. Это примочка, которая понижает слышимый фоновый шум и в придачу еще добавляет приемнику Saramonic Blink 500 кое-какую недостающую ему функциональность. Я с удовольствием поделюсь с вами своим решением. Итак, приступим. Ну что ж, собрал макет, выбрал детали, и теперь можно строить волшебную шкатулку. А вот наши главные герои – резисторы и конденсаторы. Так, для вступления я нарисую схему. С одной стороны у нас аудиоджек 3,5 мм, который будет вставляться в приемник микрофонной системы Saramonic, там где написано Line Out. Ну а с другой стороны у нас почти идентичный аудиоджек, который будет вставляться в iPhone с помощью штатного адаптера на Lightning Port. Моя задумка состоит из 4 отдельных элементов, и сейчас я их все вам разъясню, а также покажу, из чего они состоят. Первый я уже обвел, это Low Pass фильтр, фильтр низких частот, часто используемый в студиях для записи вокала. Это электронный фильтр, эффективно пропускающий частотный спектр сигнала ниже определенной частоты и подавляющий частоты сигнала выше этой частоты. Он будет у нас подобран и настроен специально для удаления фонового шума, но при этом не слишком искажая полезную часть сигнала, то есть речь. Следующий намеченный элемент это Passive Attenuation Device, или же аттенюатор. Простое устройство для понижения интенсивности электрических колебаний. Проще можно сказать, что это регулятор громкости, который на крутых камерах есть для микрофона, а на айфоне нет. И также вы можете тут на диаграмме видеть и один хитрый конденсатор. О нем я расскажу немножко позже. Следующий это Impedance Matching Device. Простой резистор, обеспечивающий согласование импедансов. Электрический импеданс – это просто комплексное электрическое сопротивление. У микрофона гарнитуры, на которую iPhone изначально рассчитан, импеданс приблизительно 600 Ом. С одной стороны, этот резистор ограничивает амплитуду сигнала, делая его более подходящим для входа iPhone. Но еще важнее, это сопротивление поможет iPhone всегда гарантированно распознать наш девайс
как гарнитуру с микрофоном. Но это значит, что iPhone всегда корректно переключится на запись с нашей шкатулки. Следующее — это недостающая функциональность. Это вход для наушников. Оператор сможет слушать звук клипов. Сейчас для этого нужно всегда отсоединять провода от iPhone. В фильтре нижних частот используется конденсатор. Чем больше емкость этого конденсатора, тем ниже частота среза, то есть эффект фильтрации более ощутим. Оптимальный вариант — это конденсатор от 100 до 300 нанофарад. С величиной более этого сигнал получит уже значительные изменения амплитудно-частотной характеристики и будет звучать неестественно. Для регулировки громкости мы можем использовать потенциометр, например, на 1 кОм. В аудиосистемах обычно используются логарифмические потенциометры, обозначиваемые буквой А, потому что наш слух воспринимает громкость нелинейно. Ну а конденсатор отсекает постоянную составляющую, исходящую от iPhone, которая предназначена для питания микрофона гарнитуры. Одновременно он может являться и фильтром, и аттенюатором тоже. Маленькая емкость урежет низы, а большая емкость может работать как гейн. Ну а резистор, согласующий импедансы, может быть, например, 5 кОм. Наш девайс — это по сути замена штатного провода TRRS на TRS. Коннекторы одинаковые, просто между ними мы добавляем немножко электроники. Давайте разложим наши компоненты на схеме. Ну, первое — это понятно, сам приемник микрофона. И у нашего девайса джек аудио 3,5 мм, который будет в этот приемник вставляться вот так. Дальше у нас конденсаторы разной емкости для фильтра нижних частот. Их у нас 2, потому что еще у нас будет переключатель с 3 позициями: включено, выключено, включено. С помощью него будет меняться степень фильтрации нижних частот. Переходим к потенциометру. Он у нас логарифмический, А 1 кОм. Также рядом с ним соседствует конденсатор, который отделяет постоянную составляющую и исключает шумы при движении контакта по резистивному треку потенциометра. Для подключения нашего девайса к iPhone, или вернее адаптеру 3,5 мм на Lightning порт, я буду использовать удлинитель TRRS. А для подключения наушников у нас мама аудиоджека на 3,5 мм. Ну, здесь, я думаю, это всем очень хорошо знакомо. В общем, у нас здесь абсолютно копеечные, легко доступные компоненты. Поскольку мы имеем дело с относительно слабыми сигналами, нам нужно наши компоненты экранировать от каких-либо электромагнитных излучений, и помехи поможет избежать, например, металлический корпус от 9-ваттовой батарейки. Он железный, поэтому функцию экранирования будет выполнять очень хорошо. Также внутренности батарейки очень легко извлекаются. Сейчас покажу. Также нам нужны, конечно, и провода. Края железных стенок батарейки завальцованы. Нам нужно их развальцевать. Сейчас достану дно батарейки. А теперь и сам углеродно-цинковый пакет, дающий батарейке заряд. Если батарейка не разряжена, можно этот элемент даже еще где-то использовать. Клеммы нам не нужны, а вот эта штучка нам еще пригодится. Она отсюда. На ней будет крепиться аудиоштекер.
Давайте еще ради интереса замерим, сколько это все весит, так как это нужно будет, возможно, вешать на стабилизатор. 29 грамм – это не страшно. В плане конфигурации я хотел бы сделать наш 30-граммовый девайс таким, что он напрямую вставляется в передатчик микрофона. Вот так. И наушники для прослушивания клипов будут вставляться тоже здесь. А крутилку регулировки громкости записи можно установить сбоку. А кнопку переключения фильтра сверху. Провод наушников будет проходить спереди передатчика микрофона. Рассверлю отверстие, чтобы вставить туда папу-маму 3,5 мм. Но сверлить лучше в гараже, чтобы не пылить в жилой комнате. Вставляем штекер успешно. А теперь гнездо для наушников. Тоже поместилось без проблем. Закручиваем. Ну вот такое вот расположение. Готово к установке в корпус. Пока сверлил, отломал проводочек. Вот так это будет выглядеть со вставленными наушниками. А теперь нужно сделать отверстие для потенциометра и переключателя фильтра нижних частот. Отмечаем место дырки. Ну и сверху аналогично отмечаем, как только запишет маркер. Ну и стоит еще перепроверить, что все влезет в эту маленькую коробочку. Сверлим металлический корпус. Отверстие для крутилки готово. И тамблер тоже помещается. Но места в нашем корпусе мало, и так просто он сюда не встанет. Нам нужно отформовать выводы тамблера. Теперь тамблер должен поместиться. В переключенной позиции это гораздо проще. Ну вот, поместился и наш тамблер. И изделие уже начинает принимать какой-то товарный вид. Особенно с красивой ручкой регулятора. Теперь можно припаять массу штекера к гнезду наушников. Сразу скажу, что паяльщик я так себе. Самый первый и простой узел теперь готов. 4 провода, левый и правый для наушников, микрофон и масса. Фильтр нижних частот будет в сборе с тамблером.
Припаял первый из 2 конденсаторов к одной из ножек тамблера. Мне все пришлось разобрать опять. Сейчас объясню почему. Половина фильтра готова. Разбирать пришлось, потому что я испортил потенциометр, когда пытался его вставить в корпус. Он очень хрупкий. Но, к счастью, у меня есть еще один, запасной. Новый потенциометр уже в сборе, с резистором и конденсатором. И он тоже, к счастью, поместился в корпусе от батарейки. Теперь припаяю второй конденсатор фильтра нижних частот. И вот узел фильтра нижних частот готов. У него 3 режима, которые переключаются тамблером. Это выключенное положение, включенное на 150 микрофарад и включенное на 250 микрофарад. Теперь нужно все это запихать в корпус. Работа эта, можно сказать, ювелирная. Вот у нас потенциометр с резистором и конденсатором. А вот у нас тамблер с фильтром нижних частот. У него 2 контакта, сигнал, микрофона и масса. И вот таким вот образом, после того, как они будут уже внутри корпуса, я припаяю и контакт сигнала, и массы. Зелененький провод — это сигнал микрофона, который идет от штекера, который вставляется в приемник микрофона. Его сразу можно припаять к первой ножке потенциометра. Аналогичная ситуация и с проводом массы. Упс, задел провод сигнала наушников. А вот теперь самое сложное. Запихиваем узел фильтра в наш корпус. Но все было рассчитано, и это получилось. Теперь нужно припаять контакт сигнала микрофона. Опять же, работа ювелирная. Здесь нужно поработать пинцетом. Я чувствую себя прямо каким-то зубным врачом, но процесс таких поделок очень успокаивающий. Тут тесно, прямо как под капотом гелика. Еще от ножки конденсатора нам нужно сделать выход микрофонного сигнала. Немножко ювелирной работы, и я его сделал в виде зеленого проводка. Теперь сделаем шнурок, который уже будет вставляться непосредственно в iPhone. Посмотрим, какие провода вставили китайцы в этот удлинитель. Это розовый, белый, желтый и оплетка. А еще нужно понять, какой из этих проводочков к чему ведет. Левый аудио — это у нас оплетка. Вот так китайцы решили. У меня были разные идеи, как закрыть наш корпус, но под руками оказалась коробка от жевательных конфет Mentos, и ее крышка сюда идеально подходит. Пришлось немножко обрезать ее. Примеряем. Ну вот, сидит как влитая. Все готово к последнему штриху. Теперь нужно вспомнить, какой из проводов в нашем девайсе левый канал, какой правый.
Ну вот, у нас 4 контакта, масса, зеленый провод — это сигнал микрофона, синий — это левый аудио, а красный — это правый аудио. Поскольку оплетка, то есть левый аудиоканал, это голая проволока, я использую лак для ногтей для изоляции. Ну и любые оставшиеся голые контакты тоже на всякий случай изолирую. Вот такой вот аудиодевайс получился. В начале провода сделаем узел. А крышку можно посадить на суперклей. Сидеть она будет очень крепко. Для того, чтобы зафиксировать штекер и гнездо микрофона, у меня есть идея. Нужно просверлить маленькие отверстия. Я заполню отверстие горячим клеем, и тогда наша панель со штекером и гнездом для наушников будет зафиксирована. И точно так же с другой стороны. А теперь придаем корпусу финальный внешний вид. У нас получается настоящая матовая сталь. Получилось очень симпатично. И крышку тоже можно покрасить, например, серебристым лаком. У микрофона Saramonic есть передающее устройство. Вот гнездо Line-Out. В комплекте есть классический кабель для микрофонного сигнала типа TRS с 3 контактами, а также кабель TRRS с 4 контактами для смартфонов. А это передающее устройство. В нем есть встроенный микрофон, а также в комплекте идет петличный микрофон. На передающем устройстве есть возможность тоже регулировки звука, но она работает не очень хорошо, и в демонстрации я потом покажу почему. В комплекте 2 передающих устройств, которые по воздуху передают сигнал на приемник. А теперь самое интересное, реальная демонстрация. Телефон уже на стабилизаторе, запускаю DJI Mimo и подключаю передатчик микрофона в штатном виде. И вот видно, что внешняя гарнитура телефоном распозналась. Так, сейчас у нас звучит оригинал. Видео я его никак манипулировать не буду. Это у нас оригинальный провод, с помощью которого приемник подключается к айфону. И вот такой звук в оригинале и есть. Здесь также есть регулировка уровня на самом микрофоне. Но минус в том, что даже если я немножко сделаю тише, громкость шума понижается намного меньше, чем то, что мы хотим записывать, например, речь. То есть получается, что речь прямо намного меньше слышно, а шум все равно остается. Вот, поэтому это исходная точка. Вот такой фоновый шум слышен без доработок. И теперь я подключу наш девайс.
и послушаем, как будет фоновый шум звучать с ним. Звук немножко другой из-за конденсатора, который был поставлен сразу непосредственно после вот этого потенциометра. Емкостью этого конденсатора можно изменять звук, то есть сейчас получилось так, что в оригинале голос мой немножко басистее. И теперь можно к айфону подключить наушники. И если у нас есть оператор, он может прослушивать клипы и смотреть их со звуком сразу после записи, не отсоединяя никакие провода от айфона. А теперь перейдем к самой коробочке. И для начала испытаем потенциометр. Сейчас он выкручен на максимум. Ну вот, допустим, мы можем уменьшить на четверть оборота. Это будет эквивалент того, что делается на более продвинутых камерах. То есть из нашей примочки в iPhone идет уже приглушенный. И все равно голос слышно, но фоновый шум должен быть меньше. Ну, можно повернуть еще больше. Теперь вот так. Тоже, в принципе, голос слышен, но фонового шума уже значительно меньше. Если крутить больше, то уже слишком сильно заглушим голос. А теперь самое интересное, это наш фильтр нижних частот. Тот звук, который получился у меня, он получился таким просто из-за того, какой емкости я выбрал конденсаторы. Здесь можно поставить емкости поменьше, эффект фильтрации будет меньше, или емкости побольше, эффект фильтрации будет еще больше. Ну, то есть вот сейчас звучит так, как он у нас в оригинале, и переключаю на включенное положение. Теперь переключаю на другой конденсатор. Когда записывающее устройство, например, телефон, устанавливается на стабилизатор, то приемник микрофона обычно одевается прямо на телефон, и это все вместе устанавливается на стабилизатор. Когда оператор держит стабилизатор в руках таким образом, у него тут сразу под рукой и крутилка громкости, и переключатель фильтра нижних частот. А теперь у нас практический тест. Я специально одел куртку, которая шуршащая. И давайте тогда продемонстрирую, как фильтр нижних частот может использоваться в таких случаях, когда, например, при съемке что-то есть такое шуршащее. Вот сейчас он у нас выключен. Я его включаю. Вот так разные аудиофильтры могут использоваться в зависимости от того, где и в каких условиях проходит съемка. И, конечно, использование любого такого фильтра оказывает какое-то влияние и на записываемый звук, и голос. То есть, понятное дело, если мы отсекаем какие-то высокие частоты, то это в какой-то мере окажет влияние и на записанный звук. И вот здесь как раз можно емкостями этих конденсаторов подобрать желаемый компромисс. Надеюсь, вам было интересно посмотреть на создание такого вот решения. Мне было интересно попробовать, и в принципе результатом я тоже доволен. Это интересный пример того, что можно сделать реально функционирующее решение за абсолютно смешные деньги из подручных материалов. Спасибо за просмотр и увидимся в следующих выпусках.